Ох, какое хорошее утро. Привет. Как дела? Зачем я разговариваю с собакой? Привет, курочка. Какой красивый цветочек. Ура! Как весело. Что это за сооружение? Какой красивый фонтан. О, Василек, надо его посадить. Ой, красиво. Ля-ля-ля-ля. О, надо пойти к соседу. Хотя... Что это? Что ты здесь делаешь? Уходи. Зайди сюда. Мне страшно, я не пойду туда. Меня зовут здесь из горшка пыль. Что такое? Ну ладно. Ладно, зайду. Хотя погодите, я это уже где-то видел. Точно. Из Гарри Поттера. Ух ты. Дом Гарри Поттера. Пошлите. А? Что? Как я здесь оказался? Что мне делать? Шутка. Понятно уж. Придется умереть. Умираю. Алло, с вами Лео. И надеюсь, вам понравился мой самый крутой мультик. Как вы уже поняли по названию видео, я хочу показать вам мод Flowcraft. Наверное, кто смотрел Гарри Поттера, тот поймет. Я же перечитал и пересмотрел все части. Зависимый. Во второй части есть... Во второй части есть такая вещь, как волшебный камин. Я забыл, как он называется. Ну, волшебный камин, ладно. И этот мод добавляет нам... Давайте, у вас есть шанс. Напишите в комментариях. Ладно. Привет, собачка. Я ударил свою собачку. Что-то я с ума схожу. Ладно, о чем я говорю. Этот мод добавляет нам волшебный камин и новые предметы. Сейчас я вам покажу, какие. Это факел, табличка, горшочек и непонятную пыль разного типа. На одно использование 2, 4, 8 и бесконечность. Ну, в общем-то, все. И с помощью этих вещей можно сделать волшебный камин. Сейчас я вам покажу, как его делать. Для этого можно взять кирпичи, вроде только кирпичи, построить из них вот такую вот штуку, можно и больше. Вот так вот. И взять зажигалку. Я забыл зажигалку. Раз, два, три, 4. С помощью волшебной пыли и зажигалки делаем зеленый камень, зеленый огонь. Ладно, теперь с помощью зеленой таблички, короче, крафту всех этих вещей я оставлю в описании. Ну, не думаю, что вам нужен крафт кирпича и зажигалки. Просто берем зеленую табличку, ставим, там пишем что-нибудь. Для декорации можно нажать на эту кнопку, а чтобы соединить вместе с остальными каминами, нажимаю Connect to Network. Все, теперь нужно просто туда зайти. И тут можно выбрать все, что надо. Допустим, дом Гарри Поттера.
Вот как-то так. Еще есть такой специальный декоративный факел. Красивый такой, зелененький. Давайте попробуем и осветить им ночью что-нибудь. Так. Вау. Вау. Вот вы сравните. Яйцо. Вот сколько зеленый факел освещает. И сколько обычный. И обычный факел. Вот он. Хотя вроде одинаково. Только вот посмотрите. У зеленого факела звездочка освещения, лучшее название, немного длиннее, что ли. Ты кто? О, это ты, собачка. Ладно. В общем, когда-то я не туда взял. С вами был Лева. Обязательно ставьте лайки и подписывайтесь на канал. Всем пока.